Здравствуйте! Сегодня я покажу, как сделать средство от кашля. Для этого нам понадобится куркума, черный перец и мед. Для начала мы берем баночку, ставим ее на весы, включаем наши весы. И теперь надо нам положить 80 грамм меда. А сейчас я попрошу своего помощника поставить мед на паровую баню. Тем временем я положу 20 грамм куркумы и 4 грамма черного перца. После того, как мы перемешали нашу лечебную смесь, теперь мы переложим ее в баночку поменьше размером. Лечебное средство готово. Поскольку это лечебное средство, много его есть нельзя. Сейчас я вам примерно покажу, сколько его стоит брать. Примерно вот так. Чтобы оно оказало лечебное воздействие, нужно рассасывать его и ни в коем случае не брать на ложку очень много. Ну а на этом все. Наш ролик подошел к концу. Будьте здоровы. Всем пока.